На фестивале Зеленского в Юрмале поглумились над российским шоу-бизнесом. Здесь и пародии на Лепса, и шутки про новую волну. События окрестили «Made in Ukraine». Фестиваль якобы призван рассказать Европе об украинской культуре. Правда, вместо этого подопечные Зеленского издевались над российской. Досталось даже Шнуру. Его талант назвали матом под музыку. Но стоит отметить, что издевались украинские комики не только над нашим шоу-бизнесом. Высмеяли они и политику собственной страны. И почти не воруем у родины, и России мы показали, а по факту нет Крыма, как-то так.